Всем доброе утро. Сегодня мы летим в Питер. Я боюсь. Все радуются. Такой самолет. Стой, куда я это делала только что сейчас? Что? Делала. Бумажку? Напугала. Тебе какие-то для работы надо? Нет. Мы прилетели в Санкт-Петербург. Все радуются. Надеюсь, на улице нет дождя. Мы на площади. Я снимаю. Тут две Екатерины Великих. Да. И одна Ирина Великая. Да. Подожди. Ой, я боюсь. Я боюсь. А что так? Куда? Зачем? Я так ничего не увижу. Метро, вот метро. Следующая станция Горный институт. Мы в метро. Это по впечатлениям. Метро. Что надо? Что-то сказали, короче. Я оторвала этикетку уже. Это книжка? То моя любовь растает, если вдруг тебя не будет. Кто тогда меня полюбит? Ёжик. Ёжик. Если вдруг тебя не станет, то моя любовь растает. Ваша ручка. Ну ладно.